Это 965, да? Да, 1965, 1963 года. 1963 год по техпаспорту, да? Да. Да, да. с виду низкая, да? <laughs> 63-й. Тут делали их, в принципе. Для себя делали, а потом просто нуждим на нм нема кому заниматься. А ну, откройте багажник. Дело в том, что... Що... Сейчас. А еще, скажите, двигатель Volkswagen, да? Двигатель Volkswagen Двигатель Volkswagen, да? Стоит на Запорожскую коробку А там переходник на эту да, коробку Да, да, ну ребята рабыли переходника А с чего Volkswagen? Passat. С Passat Volkswagen. Passat, да? Passat 1.8 А какой объем? 1.8 8. Это без турбины, да? Была турбина, была не турбина, был компрессор у меня. Ну, он, короче, навернулся и все поснимали, поставили как карбюратор обычно. А какая мощность сейчас этого столько получается? Да? 39 90. Это стоковый, да? 90 да, лошадей. Да. Моноинжектор стоит. Нет, стоїть карбюратор, я говорю, там були проблеми з моноинжектором, то ее выкинули, потому что это все деньги, а машина якби не реалізується. Mm -hmm. А еще покидать. коробка Запорожець, да? Коробка Запорожець, рычаги задні Запорожець, усилені. стойки, по-моему, десяточные задние. Ну я вижу амортизаторы здесь. Да, да, вроде десяточные, не помню, только стаканы переварены. Так здесь переварено, он же не встает, так получается. здесь вот, вот это отдел переделан. переделано панель, по-моему, ризма со стаканами. А стаканы родные? Да. сзади места нету? Ну, сзади мы это сделаем под усилители. А вот это что? Танцы просто уже доделывали, чтобы красиво было сзади. Тут усилители. А, тут усилок там, да? Да. Усилители там, конденсатор, Sony Pro Sessions. Их даже играть можно. А две да. девчонки? Два. Больше. а ты сам делал, да? Ну, по а сколько денег у тебя просто, глянь? машины какой? Пятнашка. Пятнадцать тысяч? Пиздец. Пятнашка... Без времени, да? Ну, это то есть 15 тысяч года, плюс рема. Новая в салоне, блядь. Ну за то, что это машина, то в натуре тут качество покраски, салона, обтяжка, блядь. Полностью все, блядь, сделано не в цыгладском, а Отвечаю, я сначала не понял, что это запор. Отвечаю. Да, ну, ребята так тут жопу просто вытянули, понял, блядь? Она же не такая должна быть. Как-то ну, ее, да. блядь, так сделали, понял? Она вообще охуеть, пиздец. Все полностью кузов цельно-металлический, то есть никакого пластика. Тут башмаки, блядь, башмаки, блядь. Это, Это металл? Блядь, Все металл. Цельно-металлический полностью. Блядь. Вот металл, эти башмаки да. вместе с резиной стоят, как, блядь, восьмерка или девятка, блядь. Ёбанного. Здесь усилитель стоит, да? сзади два усилителя стоят. А, здесь два, две магнитолы стоят. Э, одна DVD получается. А, это одна магнитола, DVD, а да. Сторона. А вторая голова честа. Угу. Ну, телевизор, а сиденье в салонах куда чего ты стоит сиденье? Турикан, ну, Я бэушки брал, я точно Маршитые, не знаю. Да, да, Миша. да, точно не знаю, какие они, что? Что за сиденье? А, это стоит. Монитор. А, это монитор, да? Да, он выдвигается вперед, опускается. А здесь тоже кожа. Это все алькантара. Кожзам. Кожзам. Это угу. натуральная кожа. Ну, тут, то есть комбинированная. Подсветочка Только... везде, на динамиках подсветочка, в салоне подсветочка, в днище подсветочка. Она вечером хорошо смотрится, да? интересно. Усилители все подсвечиваются. Ну, как капот, да, что там под капотом. Багажника багажник Ага, здесь саб стоит, да? Да, сабвуфер тоже, усилитель на сабвуфер. Сзади два медбаса. Так, а как он звук идет? А, там, фазоинвекторы в салон выводим. А, то есть звук... Из под ящика, да. Из под ящика там фазоинвектора. и в салон, да, звук? Это усилитель, да? А это что? Что за узкое еще стало? Э омыватель. Омыватель, Ага. Ну, мы мать. Я говорю, по -по подобии треба дивиться, потому что я не дивился, он это три года, я до него вообще не заглядывал. Ну, закрывать Тоже после того, как поставили карбюратор, он трошки что-то зажигался. Так, а передние тормоза, что у нас? Э -э Жигулевский. Жигулевский и ходовая тоже? Ходовая... Ну, я вижу, она жесткая. Да, ходовая торсионная стоит от 40 Ступица под Жигуль. она жесткая. Да, она жесткая. Она жесткая. вся жесткая. Что передок, что задок. Ну, задок уже амортизаторов там Ш... не То еще скачается на пружинах. А так и задок, в принципе, тоже жесткий. Угу. Она все жесткая. А спойлер от чего стоит сзади? Спойлер самодельный. Там самопал. Ну, Но... металлический, да? Да, да. Металлический. Все, все, все полностью из металла, неякое пластика. Так это полностью металл. И вот нижние фарты это даже да? он... полностью металл. Есть да? он... я булыжник, который угу. вынул, там вы что металлический. Не грамма пластика. Угу.